Бисмилля, альхамдулилля, салату вассаламу аля расулилля, ва аля али ва асхаби ва ман валя, амма ба'д. Первый вопрос на сегодня – аль-иттиба. Что такое аль-иттиба? То есть указание на необходимость аль-иттиба во время совершения таваф аль-кудум или во время совершения умры. И совершается иттиба во всех 7 кругах, так или нет? Что касается других видов тавафа, то в них аль-иттиба уже не совершается. Так вот, что такое аль-иттиба? Говорит мана аль-иттиба, смысл понятия аль-иттиба. Говорит, ан яджаля васат ар-рида тахта катифи аль-юмна. Это когда человек делает середину своей накидки под правое его плечо. Что это за накидка? Рида — это накидка, которая закрывает верхнюю часть тела во время ихрама. Говорит, ва ярудду тарафейхи аля катифи аль-юсра. И два конца этой своей накидки куда возвращает? На правое, то есть точнее на левое плечо. Ва юбки катифу аль-юмна макшуфа. И оставляет свое, соответственно, правое плечо каким? Открытым. Так? Говорит Кали ибн Кудама фил Мугни. Сказал ибн Кудама в своей книге Аль-Мугни. Уюстахаббу аль-иттиба фи таваф аль-кудум. И является желательным совершать вот это вот иттиба во время таваф аль-кудум, во время тавафа прибытия. Лимарова Абу Дауд ва ибн Маджа ан Я'ля ибн Умейя. Исходя из того хадиса, который передает Абу Дауд, а также ибн Маджа со слов Я'ля ибн Умейя. Анна Набия саллаллаху алейхи вассаляма тафа муттабиан. То, что пророк саллаллаху алейхи вассалям совершал таваф таким образом, то есть в состоянии иттиба, открыв свое правое плечо. И иснад этого сообщения является достоверным. Варавая айдан ан ибн Аббас анна Набия саллаллаху алейхи вассалям ва асхабаху и'тамару мин аль-Джарана. А также они, то есть Абу Дауд и ибн Маджа, со слов ибн Аббаса, то, что пророк саллаллаху алейхи вассалям и сподвижники делали умру из местечка аль-Джурана, фарамалу бильбейт, и бежали трусой вокруг дома, то есть сколько бежали? 3 первых круга имеется в виду. Ваджалю ардиятухум тахта абатихим, и свои верхние накидки, рида, поместили под что? Под свои абат, то есть под свои подмышки. Говорит, сумма казафуха аля аватикихим аль-юсра. И вторую сторону поместили на левое плечо. То есть левое плечо получается каким? Получается закрытым, а правое плечо получается открытым. Нам это хадис передается у Абу Дауда с хорошим иснадом. Говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, что касается ибн Маджи, то он его не приводит. То есть это комментарий на слова кого? Ибн Кудамы, так или нет? Потому что сейчас читаем слова ибн Кудамы. Говорит, у Абиада каля Шафии. И этого мнения придерживался Шафии. Какого мнения? Необходимость иттиба во время тавафа аль-кудум или во время совершения тавафа умры. Ва кафиру мин ахли аль-илм. А также этого мнения придерживались многие из ученых. Вакаля Малик, и сказал имам Малик, лейса литтибау бисунна. Иттиба не является сунной. Вакаля лам асма ахадан мин ахли аль-илм бибалядина ядкуру анна литтиба сунна. Я не слышал ни от кого из ученых нашего города, чтобы он сказал, что иттиба является сунной. Культу, говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, хадису Я'ля сахих. Что касается хадиса Я'ля ибн Умейя, то он является достоверным. Ва хадису ибн Аббасин хасан. Что касается хадиса ибн Аббаса, то он является хорошим. Ва киляхума фи сахих муснад ли шейхина. И говорит, оба этих хадиса в книге Сахих Муснад шейха Мукбиля. Фасаваб анна залик мустахаббун. Ва Малик лам таблюху аль-ахадис. Поэтому правильное мнение в этом вопросе, что иттиба является желательным действием. А что касается имама Малика, то до него не дошли эти хадисы, поэтому он считал это неузаконенным. Танбих говорит примечание, зааба Шафии иля анну яттаби айдан бейна Сафа валь Марва. Говорит, и имам Шафии считает, что иттиба нужно продолжать и нужно сохранять также во время чего? Бега между Сафа и Марва. Вахаляфау Ахмад. Но имам Ахмад противоречил этому факали и сказал, ла яттаби, вахуа сахих. То, что во время бега между Сафа и Марва, иттиба уже присутствовать у тебя не должен. То есть правое плечо должно быть каким? Закрытым во время бега между Сафа и Марва. Вахуа сахих. И это мнение является действительно правильным. Лянна ладилля джад бит таваф бильбейт, вал киясу ла ясих. Потому что все доводы относительно иттиба пришли в вопросах тавафа вокруг Каабы. И кияс, аналогии в таких вопросах не является правильной. Илля фима уqila ма'на ва ада та'аббудун мах. Кроме тех вопросов, смысл которых ясен и очевиден. А что касается нашего вопроса, то вопрос иттиба – это вопрос чисто поклонения. Понятно или нет? Значит, что получилось в итоге относительно понятия иттиба? Иттиба – это что такое? Когда ты берешь свою верхнюю накидку, так, открываешь правое плечо так, что эта верхняя накидка проходит под мышкой, правой, так или нет, и левое плечо оказывается закрытым. То есть ты делаешь таваф аль-кудум, таким образом так, что твое правое плечо открыто, а твое левое плечо закрыто. То есть той накидкой, которую ты накинул на себя, она называется в арабском языке как ар-рида. Известно, что человек в ихраме одевает два куска одежды. Первая рида, которая закрывает его верхнюю часть тела, и вторая
изар, который закрывает нижнюю часть его тела. Так вот, если твое правое плечо открыто, а левое закрыто, такое положение называется как аль-иттиба. Каково положение этого иттиба? Говорим, что касается тавафа, то иттиба является сунной, желательным деянием во всех 7 кругах тавафа какого? Тавафа прибытия, или же тавафа румры. Что касается остальных тавафов, таваф лифада и другие, то в них иттиба не совершается и не является узаконенным. Что касается бега между Сафа и Марва, то в нем иттиба также не совершается и не является узаконенным из-за отсутствия довода на это. Далее, теперь следующий вопрос. Вопрос адуду ашуат ат-таваф биль-бейт ва хукму ман тарака шаутан минха. Вопрос в чем заключается? Каково количество кругов необходимо совершить вокруг дома, то есть вокруг Каабы во время тавафа? И каково постановление, если кто-то из людей оставит один из этих кругов? Говорит Каулю фил хадис фарамаля саласан ва маша арбан. Откуда это берется? Из слов Джабира ибн Абдилля в нашем хадисе. То, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, пробежал трустой первые 3 круга вокруг Каабы, а остальные 4 круга прошел пешком. Фи анна адад аляшват саба. В этом хадисе явное указание, что таваф вокруг дома состоит из 7 кругов. Ваза муджман али. И относительно этого есть единогласное мнение. Фаяджибу ан ятуфа бильбейт саба ашват инда джами ахли аль-илм. Поэтому все ученые говорят, что является обязательным для человека, чтобы его таваф был действительным и полноценным, чтобы он совершил 7 кругов вокруг Каабы. Это мнение всех ученых. Говорит Вазахаба аксарухум или анну интарака шаутан. Теперь другой вопрос. Какой вопрос? А если человек не доделал 7 кругов, допустим 6 кругов только сделал, или 5 кругов сделал? Говорит, большинство ученых считает, что если человек оставил 1 круг, а убалда шаут, или даже часть круга, то есть не выполнил 7-й круг до конца, часть круга оставил, фаинна тавафаху ля юджзиу. Большинство ученых считают, что такой таваф не является действительным. О мазаву Малик ва Шафи. Это мнение имама Малика, имама Шафи, Ахмада, Исхака, Ибн Мунзира. Это первое мнение в вопросе. Вакаля Абу Ханифа, и противоречил в этом вопросе Абу Ханифа. Инкана би Макка лазиму алитман филифада. Он сказал, если человек до сих пор находится в Мекке, то этот 1 круг, который он оставил, он должен дополнить во время тавафа алифада. Ваинкана кад инсарафа мин Макка. А если он уже уехал из Мекки, то есть вернулся в свою страну, фали руджу инкана кад тафа саласа, то он обязан вернуться обратно в Мекку и закончить таваф, если он из тавафа совершил только 3 круга. Ваинкана кад тафа арба фали идам. А если он совершил 4 круга, так, то есть больше, чем половина получается, то этот таваф ему засчитывается, но для засчитывания ему необходимо принести жертву, то есть зарез барашка или коровы или верблюда. Ясно или нет? Это мнение кого? Абу Ханифы. Культу, говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, ва савабу кавлю джумуру, Аллаху алям. Но правильное мнение в этом вопросе является мнение большинства ученых, и одному Аллаху лучше известно. Значит, что получилось у нас в итоге? В нашем вопросе было разобрано в итоге 2 вопроса сразу, так или нет? Во-первых, сколько кругов заключает в себя таваф? Сказали по единогласному мнению 7 кругов. Так, это понятно, иншаллах. Теперь другой вопрос. Если человек не доделал 7 кругов, так что упустил целый круг или упустил часть последнего круга. Сделал 7 кругов, но 7-й круг не полноценный, не до конца, не до камня не дошел, так или не до черного. Таиб, каково положение этого человека? Правильное мнение в этом вопросе, что его таваф является недействительным, и он должен совершить его, то есть этот круг должен доделать. А что касается Абу Ханифа, то его мнение в этом вопросе является неправильным. Вот это ясно? Теперь следующий вопрос. Вопрос ан-нияту лит-таваф. Является ли обязательным условием тавафа наличие намерения на него? То есть, если человек просто ходит вокруг дома без намерения, что он делает таваф именно. Его таваф засчитывается или нет? Каля Ан-Навави в Шарх аль-Муаззаб, сказал Ан-Навави в своей книге Шарх аль-Муаззаб, «Фазакарна анна ал-асах индана, анна ла туштарат». Мы уже говорили, то, что более правильное мнение у нас, то, что намерение на таваф не является каким обусловлением, не является условием. Ваби каля Саури у Абу Ханифа. Это мнение Суфьяна Саури и Абу Ханифа. Значит, первое мнение в вопросе какое? Что если человек прошел вокруг дома 7 кругов, даже если не имел намерения тавафа, то его таваф действительный или нет? Его таваф получается действительным, потому что они говорят, намерение не является условием действительности тавафа. Разве такое может быть? Может быть. Такое может быть, что человек увидел своего знакомого и что-то от него хочет, так или нет? И этот знакомый делает таваф вокруг дома. И присоединился к нему, идут вместе, разговаривают. Тот делает таваф, а этот просто вместе с ними идет и какой-то вопрос обсуждает. 7 кругов доделали, пошли обратно куда? В гостиницу или домой. Таваф первого засчитан или нет? Того, который делал таваф с намерением тавафа. Засчитан. А второго засчитан или нет? Вот этот вопрос у нас сейчас рассматривается. Первое мнение, что таваф такого человека не засчитывается, потому что он не совершал его с намерением поклонения. Второе мнение в этом вопросе, которое придерживался имам Ахмад, Исхак, Абу Саур, а также Ибн Касим аль-Малики, а также Ибн Мунзир, ла ясиху илля бин-ния. То, что таваф не является
является действительным, кроме как с намерением того, что ты совершаешь его как поклонение Всевышнему Аллаху. Культу каля Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалям, говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Иннамаль амалю бинният». Поистине дела оцениваются лишь по намерениям. Фаля ясуху таваф илля бинния. Поэтому таваф не является действительным, кроме как с намерением. Ванния кад якуну таиф закиран лаха инда таваф, ва кад якуну мустасхибан лаха лам яктааха. Говорит, и намерение бывает двух видов. Намерение, то, что называется закиран лаха, когда человек что делает, помнит об этом намерении. Идет, делает таваф и помнит, что он совершает поклонение. А может быть такое, что человек мустасхиб, то есть о намерении забыл, но мустасхиб, но его не испортил. В каком смысле? Говорит, лам яктааха биан якуна кад азама аля умра бима фия мин таваф ва гайри. Говорит, то есть не прервал свой таваф тем, что он совершает что-то другое. Говорит, вакадалик аль-хадж, вакиляхума джаиз. То есть, в каком смысле? Смотри, как мы говорили, анния бывает без зикр и бывает без истисхаб. Когда человек помнит о своем намерении конкретно сейчас, и второе, когда он о своем намерении не помнит, но он его не нарушал. То есть, смотри, допустим, человек стоит в намазе. Он должен иметь намерение, что он намаз совершает или нет? Должен. Как понять, должен иметь намерение? Означает ли это, что он обязательно должен помнить об этом намерении? Нет, не означает. Бывает, человек забылся в намазе, так или нет? 1-2 раката, вообще не помнит, что он его совершал. Соответственно, раз он не помнит, что он его совершал, намерение он в это время помнил о нем или нет? Не помнил. Но это намерение у него присутствовало или нет? Мы говорим, присутствовало чем? Истисхабом или хукмом. То есть, постановлением он был с намерением. Почему? Потому что его намерение присутствует, пока он не возьмет противоположное намерение. Что все, я выхожу из намаза. Вот когда возьмет намерение, что все, я выхожу из намаза, я больше не в намазе, тогда считается, что он прервал свое намерение. То же самое относительно тавафа. Если человек взял намерение совершить таваф вокруг дома 7 кругов, а потом, допустим, на 3-м круге вообще забыл про это намерение, на что-то отвлекся и ходил 2 круга, 3-й, 4-й вообще не помнил, о чем-то задумался, куда-то засмотрелся, с кем-то заговорился, его таваф действительно или нет? Действительно, потому что его намерение продолжает оставаться в нем, хоть он о нем и не помнит. А когда оно прекратится? Когда считается его намерение прекращенным? Тогда, когда он возьмет противоположное намерение. Скажет, все, я перестаю делать таваф, вспомнил о каком-то важном деле, схожу его сделаю, потом вернусь, заново таваф сделаю. Так или нет? Тогда его таваф, тогда его намерение считается прекратившимся. Говорит киляху маджаис. И оба этих вида намерения являются какими? Разрешенными. То есть, будь то помнишь ты о нем или забыл о нем, но оно у тебя присутствует. То есть, не взял противоположного намерения. وَالَّذِينَ قَالُوا لَا تُشْتَرَطْ كَالشَّافِعِيَّةِ صَرَّحُوا بِأَنَّهُ إِذَا قَطَعَ النِّيَّةَ وَقَصَدَ طَلَبَ غَرِيمٍ مَثَلًا فَإِنَّ الطَّوَافَ لَا يُجْزِئُهُ. И даже те, которые сказали, что намерения не являются условием тавафа, сами же они заявили, то есть как шафииты, например, сами же они заявили, что если он прервал свое намерение, то есть все-таки взял намерение, делал таваф с намерением, что он делает поклонение, а потом прервал это намерение и взял намерение пойти догонять своего должника, то есть кому? Тот или того, кто ему должен. Шел, делал таваф, 3 круга сделал, смотрит, человек, который ему должен денег, и уже год за ним гоняется, найти его никак не может. И тут, субханаллах, Аллах субхану так предопределил, что прямо во время тавафа увидел этого человека, который там где-нибудь под столбом сидит, так или нет. И говорит, все, таваф я потом сделаю, иншаллах, пойду сначала с этим человеком разберусь. Пошел к нему. То есть, что сделал? Прервал свое намерение, взял противоположное намерение. Даже те, которые говорят, что намерение не является условием тавафа, говорят, что в этом случае, что фаинна тавафу ля юджзиу. То, что этот таваф считается недействительным, его необходимо совершить заново. Ясно ли? То есть он как бы что сделал? Прервал свой таваф. Валлаху алям, и одному Аллаху лучше известно. Далее, следующий вопрос. Вопрос аллади яшукку фи адади атуафихи кейфа ясна. Если человек сомневается, сколько кругов он сделал, как ему поступать? Идет, заговорился со знакомым или забылся о чем-то, и не помнит, я сейчас 5-й круг делаю или уже 6-й круг делаю. Это я доделываю сейчас 5-й или только я сейчас пойду 5-й? Забылся, как ему поступать? Говорит, Кали ибн Мунзир, сказал ибн Мунзир, аджма ахлюл ильм аля анна ман шакка фи адади атуафи бана аля якин. Ученые согласны в том, что если человек засомневался в количестве своих кругов, то он должен строить свое дело на чем? На убежденности. Культу, говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, фа'аля хада иншака аля халь арба ау саласа джа'аля саласа. То есть пример какой? Если он засомневался 4 круга, он уже прошел или только 3, то он должен взять мнение о том, что он совершил только 3 круга. Ясно или нет? То есть должен строить свое действие на чем? На минимальном. Это, брат, в том случае, если ты не способен прийти к раджиху, более превышающему мнению. Иногда человек начинает сомневаться, потом по какому-то признаку вспоминать, да, точно, я приходил, когда я проходил это место, я еще подумал, что я прохожу 3-й круг. Значит, сейчас это уже мой 4-й круг, а не 3-й круг. То есть, что сначала засомневался, ходил в сомнения, а потом пришел к выводу, что все-таки он делает 4-й круг. Тогда он строит на минимальном или нет? Тогда он уже на минимальном не строит. Он берет то, в чем он убедился после сомнения. Но наш вопрос о чем? Когда человек
взяло его сомнение, и он ни к какому выводу все-таки не пришел, так и не понял, какой он круг совершает, третий или четвертый. Тогда в этом случае он строит свое действие на чем? На минимальном. Вот это усвоили или нет? И то же самое, брат, касается вопросов малого омовения. Сколько раз я помыл руку? 3 раза или 2 раза. То же самое касается намазов. Сколько ракатов я совершил? 2 или 3 и тому подобное. Далее, следующий вопрос. Вопрос «Ида хталяфа таифан фи адади таваф». Если произошло так, что 2 человека делают таваф вместе. Идут 2 друга, делают таваф. Потом начали разногласить, сколько кругов они сделали. Один говорит, мы уже 4-й идем. Второй говорит, да нет, мы уже 5-й идем. 4-й мы уже прошли. И начали разногласить. Тогда как поступить? Каля Ан-Науи филь Маджму, говорит Ан-Науи в своей книге Аль-Маджму. Каля Ибн Аль-Мунзир, сказал Ибн Аль-Мунзир, «Улау ихталяфа таифан фи адади таваф». Если 2 человека, которые вместе совершают таваф, начали что делать? Спорить относительно того, сколько кругов они сделали. Каля Ата ибн Аби Рабах, валь-Фудейль ибн Ияд. Сказал, говорит, в этом вопросе Ата ибн Аби Рабах, а также Фудейль ибн Ияд, «Я худу бикауль сахиби аллази ла яшук». Говорит, в этом случае нужно взяться за мнение твоего друга, который не сомневается. То есть, если ты сам сомневаешься, 3 мы сделали, 4, а твой друг говорит, не, я не сомневаюсь, точно знаю, что мы 4 сделали. Тогда что нужно, говорит, сделать? Нужно взяться за мнение твоего друга и оставить твое сомнение. Вакаля Малик, и сказал имам Малик, арджу ан якуна фихи саа. Говорит, я надеюсь, что в этом вопросе широта. В каком смысле? То есть, можно выбрать одно из 2 слов, твое или твоего соседа. Умадаву Шафи, а что касается имама Шафи, то он сказал, анну ла южзиху илля ильму нафсихи. То, что он должен браться только за свое знание. То есть, ты знаешь, что ты совершил 3 круга, а твой друг говорит, что ты совершил 4. Говоришь, все, брат, ты иди, я тебя догоню. То есть, 1 круг доделаю, и потом догоню тебя. Потому что я берусь за то, что знаю я, а не за то, что говоришь ты. «Валя яхбалю кауля гайри». И не должен принимать слово его соседа. «Каля Ибн Аль-Мунзир ва бихи акуль валлаху алям». Ибн Аль-Мунзир сказал, это мое мнение. То есть, что человек должен основываться на свое знание. И не должен впадать в сомнение из-за слова его соседа. Смотри, теперь культу говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, «Инкана ахадухума шаккан, ва сахибуху джазиман, хуа адл, ваджиба алейхи кабулю хабарихи». Говорит, если один из двоих сомневается, а второй не сомневается, убежден, и он является религиозным, праведным человеком, который обманывать не будет, тогда является обязательным взяться за его слово. То есть за слово того, кто не сомневается. Это первая ситуация. Значит, ответ в этом вопросе какой? Зависит от ситуации, так или нет. То есть, говорит, если ситуация такова, что один в сомнениях, а другой убежден, то оба они должны следовать слову того, кто убежден, а не того, кто сомневается. Говорит, «Ва али юхман каулю Ата ва Фудейль». И именно так нужно понимать слова Ата ибн Аби Рабаха и кого? Фудейля ибн Ияда. То есть, они имели в виду именно эту ситуацию. Говорит, «Ва инкана гайру шак, фаяхуду бикаули нафсихи». А если человек не сомневается, то есть точно знает, что он совершил 4 круга, а не 3, тогда он должен что делать? Следует за своим словом. Не должен впадать в сомнение из-за чего? Из-за слова его соседа, который начал сомневаться. Говорит, «Ва али юхмалю каули Шафи ибн Аль-Мунзир». И так нужно понимать слова имама Шафи, а также кого? Ибн Аль-Мунзира. «Вада мазхаб аль-Ханабиля кама фил Мугни». Это также мазхаб ханбалитов, как об этом пришло в книге Аль-Мугни. Знаешь, правильное мнение в нашем вопросе какое? Если 2 человека начали сомневаться относительно кругов, точнее начали спорить относительно кругов тавафа, сколько они совершили кругов. В этом вопросе может быть сколько? 2 ситуации. Если один сомневается, а второй что уверен, тогда ты должен следовать тому, кто уверен. Другой вопрос, если ты сам уверен в твоем деянии, то ты не должен впадать в сомнение от слова твоего соседа, но должен следовать за своим мнением. Понятно или нет? А теперь вопрос, а если оба засомневались? Оба сомневаются, ни один из них не уверен. Тогда что делают? Тогда возвращаются к минимальному. То есть к слову того, кто говорит минимально. Один говорит вроде 4, другой не, брат, вроде 3. Возвращаемся к чему? К слову того, кто говорит 3. Хорошо, говорим, что 3 и делаем еще 4 круга. Вот это понятно или нет? Вот эти 3 ситуации, ответ в них, иншаллах, ясен. Далее, следующий вопрос. Вопрос, «Галь юджзиу ан ятуфа ракибан». Является ли таваф действительным, если человек совершил его верхом? Верхом на животном или на чем? То есть сегодня такое невозможно, так или нет? Верхом на чем? На колясках, допустим. Верхом имеется в виду сидя на колясках или что-либо подобное из этого. Говорит, «Амма идакана маазуран аниль маши, фаюджзиу биля хиляф, кама кали ибн Кудама». Если человек маазуран аниль маши, то есть не может идти, не способен идти, допустим, инвалид, или с ним что-то случилось, то есть не способен оказался на ходьбу, тогда его таваф является действительно без разногласий, как об этом сказал Ибн Кудама. Значит, если человек инвалид, и его катают на коляске вокруг дома, и он имеет намерение, что он делает таким образом таваф. Его таваф действительный или нет? В этом случае его таваф действительный. Говорит, «Уамма идалям якун ма'зуран фи мазахиб». А если человек не имеет оправдательной причины, то есть спокойно может идти, ходить, здоровый человек, берет коляску,
садится на нее и своему другу говорит: давай ты иди, а меня катай. Такое говорит, действительно или нет? Фафи мазахиб, говорит в этом вопросе несколько мнений. Аль-ауаль, первое мнение, ясыху тавафуху валя дама алей. Его таваф является действительным, и он не должен приносить жертвоприношение за это. Валякину халиф аль-авдаль валь-ауля. Но он противоречил тому, что более предпочтительно. Так, во мазабу Шафи, ва Ахмад, ва Дауд, ва Ибн аль-Мунзир. И это мазаб имама Шафи, а также имама Ахмада, Дауда, а также Ибн аль-Мунзира. Таниха, второе мнение в этом вопросе, ясыху тавафу ва алейдам. Такой таваф является действительным, но за это он должен принести жертвоприношение, потому что мог идти, но пошел кататься. Так или нет? Ва каулю Малик ва Аби Ханифа. И это второе мнение кого? Малика, а также Абу Ханифы. Салисуха, и третий мазаб в этом вопросе, ла ясыху тавафуху ва риваян Ахмад. Такой таваф этого человека является недействительным, и это мнение один из риваятов от имама Ахмада. Теперь говорит, ульту, говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, тафам набию саллаллаху алейхи вассалям ракибан аля ба'ирин, кама фи сахейни. Пророк саллаллаху алейхи вассалям совершил таваф на верблюде. Как это приходит где? У Бухари и Муслима. То есть в том смысле, что он мог идти или нет? Мог сделать таваф пешком. Но вместо этого сел на верблюда и поехал на чем? На верблюде делать таваф. Ан Ибн Аббас, этот хадис приходит у Бухари и Муслима со слов Ибн Аббаса, а также только у имама Муслима со слов Джабира и Аиша, радийаллаху анхум. Вассабабу фи залика издихамун нас аля Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалям, кама фи сахих Муслим ан Ибн Аббас ва Джабиру Аиша. И причина этого, то есть почему пророк саллаллаху алейхи вассалям ехал на верблюде? Потому что люди все хотели посмотреть на то, как действует пророк саллаллаху алейхи вассалям, и устраивали вокруг него чего? Издихам, постоянное столпотворение. И чтобы выйти из этого издихама, пророк саллаллаху алейхи вассалям сел на верблюда. Как об этом говорится в Сахих Муслим со слов Ибн Аббаса, Джабира и Аиши. «Ваминаджли ан ятаалламан нас анху», а также для того, чтобы люди обучились от него, как совершать действие тавафа. То есть, если бы он шел пешком, то подавляющее большинство людей просто не могло бы его видеть. Но когда он поднялся высоко на верблюда, даже отдаленные люди могли наблюдать за его действиями. Говорит, «Кама фи хадис Джабир айдан», как пришло также в хадисе Джабира. «Файда адуллю аля джаваз ар-рукуб». Все это указывает на разрешенность, чего совершение тавафа верхом. «Ляна адиль илля, кана набию саллаллаху алейхи вассалям потому что все эти причины, по большому счету, пророк саллаллаху алейхи вассалям мог их выполнить, даже не садясь верхом на животное. То есть мог что сделать? Мог приказать некоторым сподвижникам, чтобы они, допустим, окружили его, или заботились о том, чтобы не получалось столпотворение вокруг него. Так или нет? И также то же самое действие вокруг дома, если бы он шел пешком, то это действие увидели бы некоторые из этих сподвижников, а потом передали бы остальным. Так или нет? Фадалла аля джаваз ар-рукуб Аллаху алям. Значит, раз пророк, саллаллаху алейхи вассалям, мог обойтись без чего тавафа верхом, но, несмотря на это, верхом поехал делать таваф, это указывает на то, что разрешено делать таваф на чем? На верхом на чем-либо. Поэтому, исходя из этого, является правильным мнение какое? Первое, что разрешено делать таваф верхом на чем-либо или, соответственно, на каком-либо аппарате, так или нет, который тебя водит, как коляска и тому подобное. И человек не должен приносить за это жертвоприношение. А что касается того, что пришло в сунане Абу Дауда, со слов Ибн Аббаса, анна набия саллаллаху алейхи вассалям марида, инда духули Мекка фаракиба, что пророк саллаллаху алейхи вассалям заболел при входе в Мекку и из-за этого сел на верблюда верхом, фауа хадисун даиф, то этот хадис является слабым, ляна фи иснади Язид ибн Аби Зияд аль-Хашими уа даиф, потому что в иснаде этого сообщения передатчик по имени Язид ибн Аби Зияд аль-Хашими, который является слабым. Значит, совершение тавафа, допустим, на коляске. Даже если человек способен идти, разрешено или нет, разрешено, это такой таваф является действительным, и за это никакого жертвоприношения приносить не нужно. Далее, следующий вопрос. Следующий вопрос. «Ида хамала мухримун мухриман, фатафа ва навая ат-таваф ликулли вахидин минхума, фалюзиу». Какой вопрос? Говорит, если один мухрим, то есть который совершает таваф, закинул себе на спину второго мухрима, так или не несет, и получается, что оба они делают таваф. И при этом оба имеют намерение, что каждый делает таваф за себя. То есть первый несет его и говорит, я делаю таваф. Второй несет, говорит, таким образом я тоже делаю таваф. То есть такой таваф является действительным для обоих или нет. В этом вопросе три мнения. Аль-Оуль, первое мнение, таваф аль-хамили факат. Таваф засчитывается только тому, кто сам идет и несет другого. Говорит, «Валя якау аляль махмуль», а тот, который на спине едет, за того таваф не засчитывается. «Вада валясах инда шафи'ия ва калиби и ба'ду ханабиля». Это, говорит, более достоверное мнение шафиитов, и это мнение некоторых ханбалитов. Асани, второе мнение в вопросе, «Якау таваф аниль махмули факат, валя якау аниль хамиль». Наоборот, что таваф засчитывается только тому, кто едет на спине, а тому, кто несет, таваф не засчитывается. И это мнение некоторых шафиитов, а также более достоверное мнение у ханбалитов. Говорит Асалис, и третье мнение в вопросе, «Якау таваф ангума джами'ан». Таваф засчитывается им обоим. И это мнение Абу Ханифа, некоторых шафиитов и ханбалитов.
ханбалитов. Вадал каулю саваб, и это третье мнение является правильным. Ли хадис иннамаль амалю бин ният. Из-за хадиса иннамаль амалю бин ният, у тарджих аль-аллама ибн Усаймин, Аллаху алям. И это мнение выбрал шейх ибн Усаймин. Ясно или нет? Значит, суть в чем? Суть не в том, катишься ты или наоборот несешь. Так? Но суть в том, какое у тебя намерение. Если ты намерение взял, тогда что твой таваф засчитан. То есть бывает такое, что может быть человека просто наняли за деньги, так или нет, и он несет кого-то из людей. Кого-то из людей несет, делает с ним таваф, а сам не имеет намерения тавафа делать. Такому таваф засчитывается или нет? Такому таваф не засчитается. То есть суть в чем? В намерении. Чтобы человек имел намерение, что он этим самым делает таваф. Далее, следующий вопрос. Вопрос «Ида навая ат таваф лиль махмули факат». Смотри, если оба они, то есть и несущий, и кого несут, оба они имеют намерение, что это таваф только за того, кого несут. То есть, как мы сказали, его наняли, допустим. Этого несущего наняли просто, что он что сделал? Делал таваф с этим человеком, который у него на спине. Говорит, то есть, кому засчитывается таваф в этом случае? Фи салясату ауджу инда шафи'ия. В этом вопросе три мнения у шафитов. Фамину манкаль из шафитов есть те, которые сказали якау лиль махмули факат. Этот таваф засчитывается только за того, кого несут. Вамину манкаля якау аниль хамили факат. Некоторые сказали, что он засчитывается тому, кто несет. Вамину манкаля якау анху маджамиан. А некоторые сказали, засчитывается обоим. Культу, говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, вассаваб анна тавафа якау аниль махмуль. Правильное мнение, что этот таваф засчитывается только тому, кого несут. Почему? Потому что за него только намерение взяли, так или нет? Кто сам несет, он не берет намерение, что он таваф делает. Говорит ли хадис аль-мутакаддим, из-за хадиса, который мы приводили ранее. Какой хадис? Иннамаль амалю бин ният. Говорит о каулю ханабиля кама фил инсаф. И это мнение ханбалитов, как об этом приходит в книге Аль-Инсаф. Далее, следующий вопрос. Следующий вопрос. Ида наваль махмуль ан нафсихи, валам януиль хамилю шей'ан. Если тот, кого несут, берет намерение, что этим самым он делает таваф. А тот, кто несет, никакого намерения вообще не взял. То есть не взял намерение, что он делает таваф за себя, и не взял намерение, что это таваф за того, кого он несет. Просто взял и несет этого человека с собой. Говорит, ясуху таваф аниль махмуль филясахи индаль ханабиля. Говорит, в этом случае правильное мнение у ханбалитов, что такой таваф засчитывается за того, кого несут. وإذا حصل العكس بأن ينوي الحامل عن نفسه ولا ينوي المحمول شيئا. А если получилось наоборот, так что тот, который несет, взял намерение, что он делает таваф, а тот, которого несут, не взял никакого намерения, фаяту аниль хамиль индаль ханабиля шафия, то этот таваф засчитывается тому, кто несет. То есть, брат, здесь, смотри, почему получился вот этот вопрос, и в чем разница этого вопроса от прошлого вопроса. То есть, в прошлом вопросе, помните, мы говорили, тот, кто несет, имеет намерение, что тот, кого он несет, делает таваф сейчас. Так или нет? А в этом вопросе, тот, кто несет, вообще не имеет никакого намерения. Несет просто и все, что денег зарабатывает. Не имеет намерения, что для того это таваф, не таваф. Ему сказали, он делает. Может быть, вообще какой-нибудь человек, который вообще не понимает этих вещей, таваф, не таваф, взял и несет, допустим, так? Что был? Или сумасшедший, допустим, смотри, какого-нибудь сумасшедшего взяли, сказали, иди вот эти 7 кругов сделай, так мы тебе что-нибудь дадим за это. И он знает, что 7 кругов надо сделать, но не понимает, что это таваф, что это поклонение и тому подобное. Засчитывается или нет? Говорит, засчитывается тому, кого несут, потому что тот, кто несет, кого несут, он взял намерение или нет? Взял намерение, что это у него таваф. Это все равно, что сесть на коляску. То есть коляска намерение какое имеет или нет? То есть коляска никаких намерений не имеет, так или нет? Но несмотря на это, таваф, кто на этой коляске его делает, засчитывается. То есть без разницы, есть намерение у того, кто несет или нет. Главное, чтобы было намерение у того, кого несут, для того, чтобы его таваф был засчитан. Далее, следующий вопрос. И последний вопрос на сегодня. Является ли действительным, если каждый из этих двоих берет намерение, что это таваф за второго. То есть, один несет второго, и берет намерение, что это таваф за того, кого он несет. А тот, кого несут, соответственно, имеет намерение, что это таваф за того, кто его несет. Говорит, в этом случае таваф не засчитывается никому из них. Ли хадис иннамаль амалю бин ният. Почему? Потому что пришел хадис, дела засчитываются только по намерениям. И здесь необходимо отметить, что почему этот вопрос приведен из-за вопроса ребенка. То есть бывает так, что ребенок, его несет его родитель, допустим, на спине, и он не имеет никакого намерения. Так или нет? Засчитывается ли таваф за этого ребенка? За этого ребенка таваф засчитывается, если отец берет намерение за себя и за своего ребенка. Говорит, танбих, примечание, идакан аль-хамлю ли-рузр, ва наваяху лиль-махмуль. Говорит, если человек несет кого-то из-за уважительной причины, то есть тот, кого несут, не может идти и тому подобное, ванаваяу лиль махмуль, и оба они взяли намерение, что таваф этот засчитывается тому, кого несут, фаясых анху дунна аль-хамиль бигайри хиляф, кама кали ибн Кудама фил мугни, то таваф засчитывается за того только, кого несут, но не засчитывается за того, кто несет. Это без разногласий, как об этом сказал Ибн Кудама. Знаешь, в нашем вопросе что получилось? Если два человека
совершает таваф, и каждый взял намерение за своего товарища, то этот таваф не засчитывается ни за первого, ни за второго. И каждый человек должен брать намерение только за себя. И со следующего урока, иншаллах, продолжим разбор вопросов, которые касаются тавафа. Субханакаллахумма ва бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх. Таваф аль хамили факат. Таваф засчитывается только тому, кто сам идет и несет другого. Говорит, валя якау аль махмуль. А тот, который на спине едет, за того таваф не засчитывается. Вада улясах инда шафи'ия ва калаби ба'ду ханабиля. Это, говорит, более достоверное мнение шафиитов, и это мнение некоторых ханбалитов. Асани, второе мнение в вопросе, якау таваф аниль махмули факат. Валя якау аниль хамиль. Наоборот, что таваф засчитывается только тому, кто едет на спине, а тому, кто несет, таваф не засчитывается. И это мнение некоторых шафиитов, а также более достоверное мнение у ханбалитов. Говорит Асалис, и третье мнение в вопросе, якау таваф ангума джами'ан. Таваф засчитывается им обоим. И это мнение Абу Ханифа, некоторых шафиитов и ханбалитов. Вадал каулю саваб, и это третье мнение является правильным. Ли хадис иннамаль амалю бин ният. Из-за хадиса иннамаль амалю бин ният, ва тарджих аль-аллама ибн Усаймин, Аллаху алям. И это мнение выбрал шейх ибн Усаймин. Ясно или нет? Значит, суть в чем? Суть не в том, катишься ты или наоборот несешь. Так? Но суть в том, какое у тебя намерение. Если ты намерение взял, тогда что твой таваф засчитан. То есть бывает такое, что может быть человека просто наняли. Наняли за деньги, так или нет. И он несет кого-то из людей. Кого-то из людей несет, делает с ним таваф. А сам не имеет намерения тавафа делать. Такому таваф засчитывается или нет? Такому таваф не засчитается. То есть суть в чем? В намерении. Чтобы человек имел намерение, что он этим самым делает таваф. Далее, следующий вопрос. Вопрос, ида навая ат таваф лиль махмули факат. Смотри, если оба они, то есть и несущий, и кого несут, оба они имеют намерение, что это таваф только за того, кого несут. То есть, как мы сказали, его наняли, допустим. Этого несущего наняли просто, что он что сделал? Сделал таваф с этим человеком, который у него на спине. Говорит, то есть, кому засчитывается таваф в этом случае? Фи салясату ауджу инда шафи'ия. В этом вопросе три мнения у шафиитов. Фамину манкаль, из шафиитов есть те, которые сказали, якау лиль махмули факат. Этот таваф засчитывается только за того, кого несут. Вамину манкаля якау аниль хамили факат. Некоторые сказали, что он засчитывается тому, кто несет. Вамину манкаля якау анхума джамиан. А некоторые сказали, засчитывается обоим. Пульту говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, ваставаб анна тавафа якау аниль махмуль. Правильное мнение, что этот таваф засчитывается только тому, кого несут. Почему? Потому что за него только намерение взяли, так или нет? Кто сам несет, он не берет намерение, что он таваф делает. Говорит лиль хадис аль-мутакаддим, из-за хадиса, который мы приводили ранее. Какой хадис? Иннамаль амалю бин ният. Говорит о каулю ханабиля кама фил инсаф. И это мнение ханбалитов, как об этом приходит в книге Аль-Инсаф. Далее, следующий вопрос. Следующий вопрос. Ида наваль махмуль ан нафсихи валам януиль хамилю шей'ан. Если тот, кого несут, берет намерение, что этим самым он делает таваф. А тот, кто несет, никакого намерения вообще не взял. То есть не взял намерение, что он делает таваф за себя, и не взял намерение, что это таваф за того, кого он несет. Просто взял и несет этого человека с собой. Говорит, ясаху таваф аниль махмуль филясахи индаль ханабиля. Говорит, в этом случае правильное мнение у ханбалитов, что такой таваф засчитывается за того, кого несут. وإذا حصل العكس بأن ينوي الحامل عن نفسه ولا ينوي المحمول شيئا. А если получилось наоборот, так что тот, который несет, взял намерение, что он делает таваф, а тот, которого несут, не взял никакого намерения, фаяку аниль хамиль индаль ханабиля шафия, то этот таваф засчитывается тому, кто несет. То есть, брат, здесь, смотри, почему получился вот этот вопрос, и в чем разница этого вопроса от прошлого вопроса. То есть, в прошлом вопросе, помните, мы говорили, тот, кто несет, имеет намерение, что тот, кого он несет, делает таваф сейчас. Так или нет? А в этом вопросе, тот, кто несет, вообще не имеет никакого намерения. Несет просто и все, что денег зарабатывает. Не имеет намерения, что для того это таваф, не таваф. Ему сказали, он делает. Может быть, вообще какой-нибудь человек, который вообще не понимает этих вещей, таваф, не таваф, взял и несет, допустим, так? Что был? Или сумасшедший, допустим, смотри, какого-нибудь сумасшедшего взяли, сказали, иди вот эти 7 кругов сделай, так мы тебе что-нибудь дадим за это. И он знает, что 7 кругов надо сделать, но не понимает, что это таваф, что это поклонение и тому подобное. Засчитывается или нет? Говорит, засчитывается тому, кого несут, потому что тот, кто несет, кого несут, он взял намерение или нет? Взял намерение, что это у него таваф. Это все равно, что сесть на коляску. То есть коляска намерение какое имеет или нет? То есть коляска никаких намерений не имеет, так или нет? Но несмотря на это, таваф, кто на этой коляске его делает, засчитывается. То есть без разницы, есть намерение у того, кто несет или нет. Главное, чтобы было намерение у того, кого несут, для того, чтобы его таваф был засчитан. Далее, следующий вопрос. И последний вопрос на сегодня. Является ли действительным, если каждый из этих двоих берет намерение, что это таваф за второго. То есть, один несет второго, и берет намерение, что это таваф за того, кого он несет. А тот, кого несут, соответственно, имеет намерение, что это таваф за того, кто его несет. Говорит, ля ясиху таваф ли ай вахидин минхума. В этом случае таваф не засчитывается никому из них.
них. Ли хадис иннама аль-амалю бинният. Почему? Потому что пришел хадис, дела засчитываются только по намерениям. И здесь необходимо отметить, что почему этот вопрос приведен из-за вопроса ребенка. То есть бывает так, что ребенок, его несет его родитель, допустим, на спине, и он не имеет никакого намерения. Так или нет? Засчитывается ли таваф за этого ребенка? За этого ребенка таваф засчитывается, если отец берет намерение за себя и за своего ребенка. Говорит, танбих, примечание, идакан аль-хамлю ли-узр, ва наваяху лиль-махмуль, говорит, если человек несет кого-то из-за уважительной причины, то есть тот, кого несут, не может идти и тому подобное, «Ванаваяу лиль махмуль», и оба они взяли намерение, что таваф этот засчитывается тому, кого несут, «Фаясых анху дунна аль-хамиль бегайри хиляф, кама кали ибн Кудама филь мугни», то таваф засчитывается за того только, кого несут, но не засчитывается за того, кто несет. Это без разногласий, как об этом сказал Ибн Кудама. Значит, в нашем вопросе что получилось? Если два человека совершают таваф, и каждый взял намерение за своего товарища, то этот таваф не засчитывается ни за первого, ни за второго. И каждый человек должен брать намерение только за себя. И со следующего урока, иншаллах, продолжим разбор вопросов, которые касаются тавафа. Субханак Аллахумма бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх. Пришел хадис, дела засчитываются только по намерениям. И здесь необходимо отметить, что почему этот вопрос приведен из-за вопроса ребенка. То есть бывает так, что ребенок, его несет его родитель, допустим, на спине, и он не имеет никакого намерения. Так или нет? Засчитывается ли таваф за этого ребенка? За этого ребенка таваф засчитывается, если отец берет намерение за себя и за своего ребенка. Говорит, танбих, примечание, идакан аль-хамлю ли-узр, ва наваяху лиль-махмуль, говорит, если человек несет кого-то из-за уважительной причины, то есть тот, кого несут, не может идти и тому подобное, «Ванаваяу лиль-махмуль», и оба они взяли намерение, что таваф этот засчитывается тому, кого несут, «Фаясых анху дунна аль-хамиль бегайри хиляф, кама кали ибн Кудама филь мугни», то таваф засчитывается за того только, кого несут, но не засчитывается за того, кто несет. Это без разногласий, как об этом сказал Ибн Кудама. Значит, в нашем вопросе что получилось? Если два человека совершают таваф, и каждый взял намерение за своего товарища, то этот таваф не засчитывается ни за первого, ни за второго. И каждый человек должен брать намерение только за себя. И со следующего урока, иншаллах, продолжим разбор вопросов, которые касаются тавафа. Субханак Аллахумма бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх. Первого, ни за второго. И каждый человек должен брать намерение только за себя. И со следующего урока, иншаллах, продолжим разбор вопросов, которые касаются тавафа. Субханак Аллахумма бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفر الله وأتوب إليه